Детское радио представляет. Храбрый баран. Пошли козел и баран в глухой лес травы пощипать, погулять на приволье. Ходили-ходили, заблудились в темном лесу, зашли в глухую чащобу. Смотрят, волки под деревом обед варят. Козел барану тихонечко говорит: «Что будем делать, друг баран? Видно, пропали мы, съедят нас лютые волки». Баран еще тише говорит: «Давай полезем на дерево, авось на дереве волки нас не достанут». Полезли козел и баран на дерево. Лезли, лезли, долезли до самой макушки. Сорвался с макушки баран, зацепился рогами за сук. Сук не выдержал, и полетел баран с дерева на землю, прям туда, где волки обед варили. Грохнулся о землю, заблеял с перепугу. Бе-е-е-е! Испугались волки, горшки повалили, огонь потоптали, разлили варево, разбежались кто куда без оглядки. Поднялся баран, встряхнулся и говорит козлу: «Слезай, козел, с дерева, меня волки боятся, я всех волков разогнал, вот я какой храбрый баран». Бе-е-е-е!